У нас в гостях Александр Горбунов, не первый раз депутат горсовета пришел к нам. Все касаемо 50 вопросов. Вы так громко заявили на горсовете об этих вопросах, которые жизненно необходимы для защиты нашего города. Даже не для защиты, а просто как вести себя в случае чрезвычайной ситуации в нашем городе. Потому что, ну, я, например, не знаю, как себя вести. Я не знаю ни бомбоубежища, мы об этом говорили. Вы говорили о том, что во вторник у вас будет встреча. Я не знаю, во вторник она была или в среду. Uh, с представителями силовиков, с представителями МЧС, uh, с властью и так далее. Что вы решили на этой встрече? Эти 50 вопросов вы получили на них ответы? Добрый, добрый вечер всем, uh, Андрей. Вот мне просто самому интересно, uh, вы мне задаете вопрос. Uh, я задаю вопросы власти. Uh, что каждый из нас ждет от, uh, от, от этих uh, вопросов или от этих ответов? Uh, Александр, вы, вы знаете, я хочу хотя бы маленькой памятки. Вот мне дадут памятку, что в случае того-то, того-то, вот я вот это, вот это, вот это сделаю. Мне есть... помятки, вот, вот такая памятка у меня есть на самом деле, как и любого жителя этого города. Знаете, действительно, состоялось очередное рабочее заседание такого штаба. Мне очень приятно, я действительно благодарен всем представителям силовых структур за то, что налаживается некое понимание и взаимодействие. Есть... Процессы и проблемы, они действительно есть. Будем смотреть правде в глаза, но вы понимаете, нужно искать методы и способы решения этих задач. Не все можно решать шаблонно, не на все можно сразу найти ответ. Вопрос по бомбоубежищам, опять же, действительно, есть такой вопрос. Большая часть бомбоубежищ, наверное, 100% не побоюсь этого слова они находятся уже в частных руках. Из тех 78, которые, насколько я помню эту цифру, оставались после развала Союза в Украине, у нас сейчас в Кировограде осталось 54. В каком они состоянии, но ну, это уже вопрос. Куда есть, нам бежать? Это очень тоже интересная вопрос. тема Стоит по поводу бомбоубежищ, убежища. Да. Невеликолепные магазины, я так теперь понимаю, в подвалах. И как это возможно было продать? Ну так. Не знаю, як у нас ні, ну а ми не готувалися. Знаєте, ну ця е, тривіальна фраза, яку ми з довгий час не сприймали е, відношенню до себе. Що коли ти не годуєш е, і плекаєш свою, свою армію, то ти да, готувати да, чужу. Да. От власне так і сталося. І тому й бомбівбіжище ці пороздавали, попродавали. І, і тому що ну ніхто ну по перше, хтось на цьому заробив, будемо давати казати відверто. А по друге, ну ніхто не думав, не ну, сподівався. Саш, якщо відверто, вірити, то треба відверто називати ті фамілії, хто заробив, тому що хтось заробив, ну хтось заробив. Ребята, давайте так. Ми маємо ситуацію. Ми маємо плоху ситуацію. Ми живемо сейчас. Ми реально ми з вами до ефіра во время ефіра слишим. о том, что у нас беда в стране. У нас идет реально война. Мы, как бы мы хотели этого не хотели, у нас гибнут наши люди. Вчера мы были на похоронах. Да. Плохо об этом говорить. Первый груз 200 на Кировоградщине. Стыдно об этом Майор, говорить, как бы да. там ни было чести мы их и слава этому парню. Вот, но мы вошли в такой этап. Жизненные Украины о том, что информационно-диверсионная война, она уже началась, она уже идет, гибнут люди, нужно предвидеть те ситуации, которые могут возникнуть у нас, не дай бог. И мы должны быть к этому готовы. Задача этого всего, вот знаете, вот всей идеи и всей идеи этих, этих вопросов, для того, чтобы каждый из нас проникся этим и дал себе прежде всего ответ. Пока мы не захотим себя защитить, никто нас не научит. МЧС предлагает нам курсы. Красный крест предлагает нам курсы. Нам предлагают курсы и обучение все структуры. Они готовы это делать. Хотим ли мы этого? А если у нас время, которое еще, между прочим, работает, чтобы чтобы прожить в это сложное время? я курсы какие? Курсы когда? В 12 часов ночи курсы? Ну, когда люди работают и они еще должны прийти в семью. Я все понимаю. Вот для этого и занимаемся. Мы сейчас занимаемся отработкой и разработкой стратегии. Вот, как все-таки провести это обучение? Одно из направлений, ребят, я искренне скажу сейчас то, что получил поддержку от, от, от всех, это, это правда. За то, что помогли собрать, прежде всего, Станислав Семенович Березкин, помог собрать всех силовиков. За столом мы сели и откровенно, глядя друг другу в глаза, начали говорить, сможем ли, что, что случилось, ну, как стран, быть? Странная, конечно, постановка вопроса, Станислав Семенович Березкин помог собрать да, силовиков. Да. Силовики сами не могли собраться или как? Майма, да еще майма. Я Отлично. называю вещи своими именами. И э, коли у нас есть вопросы, у общества, у вас есть вопросы, у да, меня есть вопросы. Конечно, есть вопросы. Их, их все больше и больше. Мы хотим получить от них ответы. Ну, Если мы будем спрашивать каждого в отдельности, мы будем получать какой-то ограниченный ответ, может быть, нет. Ну, вот, борьба. Александр, смотрите: я, например, как житель Кировограда, больше информации получаю, как мне вести себя от тех военных действий, которые ведутся в Славянске. Что делают мирные жители, когда ведется война? Они прячутся в погреб. Ни МЧС, ни другие структуры им не рассказали, что же делать в случае военных действий. Они прячутся в погребе по старинке, как это было в Великой Отечественной войне. А какие у них выборы на, на самом деле? Откуда им хватиться, если они в погребе? Если спрятаться будет? в подвал, что будет? Андрей, ну, во-первых, мы э, целый комплекс мероприятий, я уже вот на ток-шоу мы приводил пример, я просто э, слушал людей, слушал и просто задал пром простой вопрос. Как и сейчас я его могу задать всем? У нас в студии находится там больше десятка человек. Э, кто может оказать ту или иную помощь? Там при ранении, там при случайной пуле. Ну, мы просто друг на друга посмотрим, так как-то морзнемся. Ну, сейчас раз, можно раз да. посмотреть. Да, потому, да что вот, я не умею, например. Вот, и на этом все закончится. Мне очень хочется, чтобы... Максимально э, большее количество людей поняло то, что мы реально находимся в состоянии войны. На территории Украины идут военные действия. И они могут перенестись и вспыхнуть в любой ее точке. Давайте смотреть правде в глаза. Вот, ребят, возникла необходимость э, действительно э, защиты города, прежде всего, э, защиты как физической. Э, Любой защиты. Прежде всего, что разрабатывает штаб? На сегодняшний день МВД отрабатывает варианты создания рабочих дружин. Дружины угу. уже создаются из числа добровольцев на, э, в трудовых коллективах. Вот как стать в рабочую дружину? Вот. Как стать в рабочую дружину? Ну, не как стать, я неправильно выразился. Как записаться в ней? Э, смотрите, э, как, какой вариант мы предлагаем? Есть трудовой коллектив. Угу. У вас есть энное количество людей. Вы можете обратиться к нам. Мы э, формируем формируем состав рабочей дружины. Эта рабочая дружина будет проходить спецподготовку и отбор для патрулирования города с... С, милицией. с, милицией. Но вот тут нюанс. Есть частное предприятие, есть государственное предприятие. Государственное предприятие, но, скорее всего, так не могут, потому что эта инициатива должна идти через государственную, через вертикальную ветвь власти. А частное предприятие, пожалуйста, могут себе записывать, не записывать, как угодно себе действовать. Что делать с государственным предприятием? Андрей, ну, я думаю, что можно Найти форму и желание. Я думаю, мы отрабатывали вариант какой. Не хочется в тактику сейчас uh -huh. прыгать, но скажу следующее: что по выходным дням мы будем проводить обучение. и Можно будет любому желающему пройти обучение. Телефон по, скажите, где вы будете. Ну, на сегодняшний день телефон штаба, по которому можно связаться, найти меня и получить консультацию по нашей работе. Это 22 59 14. Uh -huh

мы даем консультации и уже направляем непосредственно к тем кураторам направлений, которые будут заниматься дальше. Если это, если это например, медицинское обучение и что касается обеспечения первой медицинской помощи, до врачебной помощи, мы сегодня провели переговоры и заниматься этим будет непосредственно Красный Крест. У них для этого есть и специалисты, и наработки, и уже непосредственно ну, есть опыт работы, как минимум. Создание рабочих дружин, мы уже их создаем mm -hmm. и мы начинаем. Вы поймите, лиха беда начала, то есть нужно попробовать. Мы ведь хотим а поставить плечо ну, нуля, конечно. Долетие, это это конечно очень сложно. сложно. Но... Есть много много нюансов и достаточно много сложностей возникает. как областная влада ставится, подтримые, не подтримые, потому что у нас у влады есть много важливого влияния на на, на на купу каких-то вещей Саш, если бы не было поддержки областного, областного руководства, ничего бы этого я думаю не было. Конечно. конечно. Mm -hmm. Все силовые структуры, мы сейчас вырабатываем вот полностью комплекс взаимодействия и понимания, mm -hmm. потому что ну, та же инструкция, о которой мы говорим, мы не можем сейчас не учесть, например, опыт антитеррористического центра СБУ mm -hmm. и не можем учесть опыт, например, подразделения МЧС. Это все нужно соединить, потому что в любом случае каждый отстаивает и наблюдает за своей какой-то зоной ответственности. Мы хотим, вот я, например, хочу, громадский представник, как координатор этого движения, я хочу увидеть, чтобы каждый из нас, прочитав, если так, должно быть так. Ну, если, отлично, да. вот, абсолютно просто ужать, ну, четко, четко ужать объем. Можно. да. И это все делается. То же самое я сегодня получил рекомендации и э, э, брошюры тоже от Красного Креста. Это все очень интересно, занимательно, вы понимаете, на изучение этого все нужно очень много времени. На, на все потрібно времени. Мінімальний курс обучення э, в Красному Кресте 12 часов. эти, эти часы нужно где-то знайти. Олександр, mm -hmm. э, дивись, я зрозумів про медицинський напрям, медичний напрямок. Він розробляється. Э, так само зрозумів про робочі дружини. Скажи мені, будь ласка, ти піднімав це питання на минулому нашому ефірі, і зараз, в тому числі, згадав про це. Це бомбосховище, тому що справді, якщо йде артилерійський чи ракетний обстріл, не дай Бог, чи бомбардування, тому погріб він не допоможе, тому що пряме попадання чи артилерійського снаряду в будинок, чи не дай Боже бомби, перекриття вони не витримують і вони просто складуються і хоронять тих людей, які там ховаються. В погрібі можна ховатися. Від автоматних куль, там і таке інше, да? але не заховаю, не заховаюся. Ну там ще можливо від міни можна заховатися, що вона не складе цей погріб. Все, все інше, те озброєння, яке я сказав, це На, а, без варіантів. Скажи, щоб от ви підірши, щоб... зуби? Тебе зуби а, діриш, ви... Да, ви... Да. ви це питання підняли по бомбосховищах? Чи почали вже ремонтувати і приводити в порядок хоча б одне бомбосховище а, в місті Кіровограді? Саш, вот ну так прямо, я тебе не могу сейчас ответить на этот вопрос. Я объясню следующее: есть идеи, мы ведем консультации вот со специалистами по МЧС. Как можно это привести в порядок и чьими силами? Я еще раз говорю: что все бомбоубежище, это почему? Вот мне да, это Александр передал это вопрос, фотографии, так понимаю, свои армейские. Я думаю, ну, вероятно, мне может быть скучно, поэтому я должен посмотреть. Да. Их. Зачем? Пообщаться. На это. Это. Вы меня отвлекаете постоянно. Мне тяжело. Скажи, скажи, Бомбосховище – это важное Я думаю, следующим образом. Мы сейчас ведем переговоры с бизнесом, прежде всего, средним бизнесом Кировограда. Мы должны каждый понять, задать себе вопрос и найти на него ответ. Как мы будем действовать, если не дай бог что? Слушай, ну, ты, далеко идешь. Нет, секундочку, я, хочу послушай Когда мы будем ремонтовать ремонтировать Повторяю тебе. На сегодняшний день все бомбоубежища находятся в частных руках. И нужно участника спросить, готов ли он, может ли он. А если в этом э, уже давно находится кафе, как быть? Если толпа ломанется во время каких-то э, происшествий туда, как? Но весело проведет последние минуты жизни в кафе. Нет, дивись, я с тобой получу. Есть, например, я скажу больше. Было бомбосховище біля заводу Таратут, и сейчас там ночный клуб находится. Зрозуміло, что там уже ничего не сделаешь, что это приватники такие. так Но есть, и ты показывал фотокартки, и много есть в интернете. Є бомбосховища, в тому числі і на заводах, там і червона зірка, і таке інше, які залишилися бомбосховищами. Проте вони сьогодні не приведені до порядку. Тому що ми розуміємо, що таке бомбосховище це вентиляція, це певний набір е, е, Запас, життєзабезпечення там, і таке інше, тому подібне. От е, чи от такі бомбосховища, які в неналежному стані, чи почали їх приводити в належний стан? Саш, і коли почнуть? На сьогоднішній день, повторяю. Вопрос: Я не могу ответить сейчас на этот вопрос, потому что э, все в курсе, что должно быть бомбоубежище. Нужно убедить частника, провести с ним переговоры. Сможет ли он выделить свое помещение под бомбоубежище? Потом уже можно развивать тему его оборудования и так далее, э, обеспечения и всего остального. Ну когда он покупал эту территорию, он же как-то не думал да, о том, что он покупает бомбоубежище. Андрей, ну я думаю, что никто не думал, к сожалению, большому. Мы бы не говорили сейчас и не возникали бы эти уже давным-давно перевалившие за, за сотню вопросов, которые все время появляются и появляются, на которые э, ответы нужно думать. Э, и на эти ответы нужно время. И Мы немного... не готовы. Александр, я немного я. перебью, потому что тут только что появилась информация о том, что это, я возвращаюсь к теме жовто-блокитных перекрашиваний. У нас подъезды перекрасили, мост, у нас перекрасили еще и название города на Бобридинском шоссе. Ну, да, я вряд ли вы увидите, ну вот. Красиво. Да, красиво, красиво, красиво Синие красиво. буквы на желтом красиво. фоне, ну, я так скажу, Или... молодежным слоганом прикольно Мы становимся нацией Да. Мы становимся. Возвращаемся патриотами. к нашему разговору. Конкретно, что что из, изменилось после встречи, когда следующая встреча, какие шаги намечены, кроме рабочих дружин и бомбоубежищ? Дело в том, что на сегодняшний день, знаете, вот такие вот расширенные заседания, вот закрытые расширенные заседания, они происходят раз в неделю. Угу. Но работа идет постоянно. То есть идет постоянный обмен, обмен информацией, постоянно накапливаемые, идет разработка вот этой вот стратегии, как нам действовать. Недолго ли раз в неделю? Нет, не у нас долго. выборы у 25 числа, и хотелось бы какие-то конкретные шаги уже иметь. Потому да, что... В том-то дело у нас и выборы 25 числа. А, вот такое, да. Да. и на сказание да. у нас, да. метафора. А, я имею в виду о том, что ну, может быть действительно ускорится, потому что рабочие дружины, я так я понимаю, 25 мая не появится. И 25 мая, я так, ну, на Востоке там будут явно всякие там, захваты. Коротации. Ну, уже ожидаются говоря, они сами да. по себе. В Кировраде ты все спокойно. И дай бог, что милиция справлялась с, любым, с любой провокацией, которая возможна. Или не, не дай бог. У нас. На лето они будут уже работать? Ну, обязательно. Обязательно. Мы ускоряемся, я же говорю, ну, не все так быстро делается, на любую организацию нужно, прежде всего, это подбор кадров. Угу. Если мы сейчас промахнемся в подборе кадров, то, ну, это, скажем так, это выстрел холостой будет. Вы уже видите тех людей, которые там возглавили бы такие работы? Конечно, конечно. Мы, мы работаем, мы отбираем, это бывшие отставные офицеры, офицеры МВД, СБУ, армейские наши тех, кто занимался... У нас был Вячеслав Иванов, он туда входит или нет? Нет, Иванов туда не входит. Потому что у него была идея создания собственного, ну, как собственного батальона афганцев, насколько, кстати, фотографии военные, вот зачем вы мне... Я верю, что вы были в армии. Я хотел... Я верю, что у вас вы, вы, мне сбили с темы Это вы... да. меньше, меньше задавали вопросов провокационных. У вас есть еще какие-то картинки? Какие-то фотографии, да? Ну -ну. Нет, Иванов туда не входит. Мы предлагаем и приглашаем все и общественное объединение присоединяться и ну, объединить свои усилия. В любом случае, командование и координация действий должна быть единой потому что если каждый начнет заниматься и защищать свою родину по-своему, мы ее не защитим. Вот я анонсирую нашего третьего гостя, кстати, Евгения Гловацкого. У него тоже от общественного движения «Истина» идея, вот схожая с вами, организовать ну, назовем это рабочую или народную дружину по патрулированию именно избирательных участков во время 25 мая. Но проблема его в том, что он хочет набрать волонтеров до 23 мая, до завтрашнего числа, до двух часов дня, чтобы подать эти списки в милицию. Тогда ему будет разрешено вот это дело организовать. С ним возможно кооперация? Ну почему нельзя? Ну это отдельный проект, это отдельный проект по выборам. Можно кооперироваться. рассчитываете как по выборам, что вы имеете Нет, в виду. Если он хочет патрулировать, я так понимаю, что это э э только на один раз именно на эти выборы. Да, да. Евгений, мы, о, Евгений просто находится в зале. Это только на выборы. Вы... Только, не только на выбор. Ну, мы... Поэтому он может к вам обратиться и вы вместе как-то скооперироваться вот, могут. Конечно. Это круто. Это круто. А, то есть на следующей неделе, я так понимаю, следующее заседание у вас с силовиками. Или я ошибаюсь. Андрей, не в заседаниях мы можем каждую неделю в конце недели подводить своего рода итоги, потому что уже на выходе будут, будут наработки и разработки. А То я... есть, уже будет видна эта работа. Да вот я и хотел вы бы, чтобы ее видели. То есть рабочие дружины, если вы анонсируете, они должны появиться. Вот. Ну смотрите, для того, чтобы солдата поставить строй, как минимум, mm. его нужно одеть, обуть. Он должен иметь достойный вид, его нужно обучить, просто вывести человека на улицу. Ну, Сейчас, давайте были. втроем выйдем на улицу, будем кого-то защищать, что-то там делать. Я в армии не служу. Не как, важно. Кого защищать? А ты на даже не ходил голосовать. Какая армия? <laughs> вот оно, что. Ну что? Вот вы, бы, это, кстати, могли это, бы выйти это на процесс, улицу, судя по фотографиям. Это процесс, который э, должен быть подготовлен. Угу. Вот и все. То есть на подготовку надо хотя бы там недельки две. Конечно, понимаю. конечно с местными самообороны никто не обращался. Пятый сектор, ой, пятый сектор, почему я пятый? Правый сектор, извините. Правый сектор самообороны не обращались. Ну, мы взаимодействуем и работаем уже со структурой территориальной, батальон территориальной обороны. Угу. Вот, Шишкин Сергей Николаевич, мы сотрудничаем и мы видим абсолютное понятие, общее видение всего процесса. Александр, спасибо огромное. Давайте договоримся, что мы постараемся, пока я не увижу, например, дружин на улицах, мы каждую неделю будем с вами встречаться. А если я увижу, то обязательно вы придете к нам в гости. Еще и с руководителем этой дружины. Договорились? Хорошо. Всем Спасибо, Спасибо огромное, Александр. Спасибо. Это Спасибо. был Александр Горбунов, депутат городского совета, который... Ну, инициатор интересной инициативы, опять же, извините за тавтологию, по поводу того, что с вопросами, которые беспокоят наших жителей о том, что делать в военное время практически, Никто не мог найти ответа. Вот он первыми и задал их на заседании горсовета на сессии. Сейчас с этим активно, я так понимаю, работает над этим вместе со Станиславом Березкиным, ну и теми, кто присоединится к этой инициативе.